Вітаю, ви дивитесь «Підпільну імперію програму, де кіно серед іншого. Нагода поговорити з відомими персонами не лише про те, що хвилює їх, але й про те, що хвилює нас. Дізнатися, що дивляться люди, на яких дивимось ми, і як власне фільми допомогли їм знайти себе, якщо допомогли. Сьогодні нашим гостем є Денис Дудко, музикант, бас-гітарист гурту Ельзи». Йому і вам я пропоную подивитися стрічку Бобер, історію про те, як немолодий Мел Гібсон стає рабом лялькового бобра. Це вже третій фільм американської акторки Джоді Фостера, яка не знімала майже 15 років, а потім зафільмувала механіку тр... чоловічого божевілля, трагікомедію «Сповзання людини у безодню тому, хто не бачив Бобра, важко пояснити, чому це гарний кіно. А з іншого боку, для самого фільму це добре, бо на людей, які його дивитимуться, тобто на вас. Чекає безліч сюрпризів. Головний з них Мел Гіпсон виглядає дуже справжнім, особливо в той момент, коли він тримає бобра і дивиться в камеру. Очі порожні порожні, таке враження, що його вимкнули з розетки. Гіпсон рухається в кадрі, наче підбитий танк, граючи фактично одразу дві ролі: напівмертвого чоловіка та нахабну ляльку, що сидить у нього на руці. Якби Гіпсона вигнали із кіно за численні скандали та антисемітські випади, то це міг би бути красивий фінал. Кар'єри у кіно. Денис Дудко, підпільне прізвисько Дусік. Вже понад 10 років є бас-гітаристом океану Ельзи. До того працював у джазовому колективі «Східсайт». займається музикою з шести років. Саме тоді він почав відвідувати музичну школу за класом віолончелі. В Шкільні роки вчився грі на контрабасі. який час сам викладав у Харкові. Захоплюється акторами Анатолієм Папановим та Андрієм Міроновим. Фанатии від фильмов той самой Мюнхгаузен и выживают лишь коханцы. Доколе его интересов входят спорт, особенно футбол, и кино. Разлученный, має доньку и сына. Привет. Привет. Спасибо, что пришел. Присаживайся. Мы буквально через минуту начнем смотреть кино. Мне хочется как-то тебя мотивировать, чтобы ты это посмотрел. Я уже говорил, что это, в общем, такая история сползания человека в бездну. Э, история, которая знакома, мне кажется, людям творческого порядка больше, чем, э, чем всем другим людям, потому что чаще всего э, такой кризис, который здесь пытается описать э, э, Джоди Фостер, свойственен людям творческого порядка. Поэтому мне кажется, что тебе вот эта тема должна быть очень близка. Что у тебя есть, если не личные примеры, подобных состояний, да, то примеры людей из э, твоего круга, да? Неважно, это касается мира рок-н-ролла, в котором ты сейчас находишься, или мира джаза, откуда ты вышел. На самом деле, да, правда, то есть э, кризис и депрессия, которые показаны в фильме, да, э, свойственны ну, не только музыкантам, а собственно и художникам, наверное, и каким-то еще другим профессиям творческим. Вот. Но мне кажется, тут в первую очередь зависит все от человека, от самого... Ну, от того, кто-то есть, что-то есть, и, и от кого-то своего внутреннего стержня. Вот, вот это важно, от этого зависит. Вот именно. Можешь ты оказаться в депрессии или не, или не можешь? Я находился в пару раз подобной ситуации, на самом деле, когда-то. Вот. Может быть, не до такой степени, как в этом фильме, но было у меня что-то подобное. Вот. Надеюсь, больше повторится. Слушай, мне бы очень хотелось, когда мы посмотрим этот фильм, поговорить даже не про внутренние стержень, а про того внутреннего червя, который, собственно, заставляет человека впадать вот в такие состояния. Да. Эти состояния на грани с одной стороны суицида, а с другой стороны, когда у человека открывается какое-то новое зрение, когда он вдруг видит вещи которую он не способен увидеть, mm -hmm. ну, скажем так, с непотревоженным душевным аппаратом. Вот об этом мне хотелось бы поговорить, но после фильма, я уверен, что тебе будет что, что рассказать, особенно после того, как мы это все пересмотрим еще раз. Тоже, шановни, за секунду мы начнем перегляд стрички Бубер, яку зафильмовала американская акторка Джоди Фостер. А одразу после перегляда поговорим с Денисом а, про такие специальные станы, которые притаманны главным чином. А людям творчих професій. Тож приємного вам перегляду. <звук> Тож а, панове, щойно ми подивилися стрічку бобер. Джоді Фостер була буквально приречена стати автором після роботи у тих режисерів, які її фактично виховали. Ще підлітком вона знялася у двох фільмах Мартіна Скорсезе. Потім була визначна для її кар'єри зустріч із Джонатаном Деме, котрий подарував її роль у мовчанні ягнят. Згодом співпраця з Девідом Фінчером, у якого вона зіграла самотню матір у кімнаті страху. У її невеличкому списку режисерських робіт Бобер перший фільм, котрий має шанс запам'ятатися. І не лише як кур'йоз, хоча сцену, де в одному ліжку з Бобром опиняються одразу двоє оскарівських лауреати у Гіпсона та у Фостер, по дві статуетки, побачиш не щодня, кіно це щось глибше і несподіваніше, ніж може здатися, коли намагаєшся переказувати його зміст. Як на мене, Бобер не тільки не стільки про кризу несереднього віку, скільки про те, як люди в кадрі та поза кадром втрачають здоровий глузд. Про це божевілля, про ці депресійні, депресійні стани будемо зараз говорити з Денисом Додкою, який є сьогодні нашим гостем, гостем проекту Підпільна імперія. Денис, слушайте, тут таке количество питань виникає після цього фільму. Це і отношения батьків і дітей. родителей и детей. Да. Это и вот эти депрессии, которые здесь показаны, но на примере, в общем, человека из такой, скажем так, из большой индустрии, да, вроде бы не творческого, но все а, черты творческого человека у героя Мэла Гибсона присутствуют. Вот расскажи, откуда берется эта депрессия? С чего у человека, у которого все хорошо, у которого вроде бы прекрасная семья и бизнес идет? С чего вдруг это начинается? Ну вот в фильме, кстати, не показана причина, да, депрессии. Вот мы можем только догадываться. Что там у него случилось или не случилось? Вроде все хорошо, семья, дети, дом, работа, он, своя, своя компания, все хорошо вроде. Но многие творческие люди склонны, наверное, к саморазрушению кому-то. От чего это? Почему? Не знаю. Я думаю, что, может быть, они более чувственны, чувствительны наверное, к каким-то моментам сложным. В жизни. или наоборот не сложим, или наоборот каким-то моментом славы, например, моментом успешности, да, какие-то такие моменты, иногда становится причиной вот впасть какое в какое-то отчаяние, в какую-то депрессию. Нет одного лекарства выхода из депрессии. Я думаю, что это нужно просто стараться как-то не падать духом, и... Подниматься и подниматься. И, и, и держаться за самое хорошее, то, что у тебя есть, самое, то, за тот стержень, который в тебе есть. Творческий в том числе. Все, что ты можешь делать, делать именно хорошо. И вот думать максимально об этом. Я думаю так. Вот странная штука. Есть категория зрителей, которые, посмотрев это кино, говорили, что ну неужели нельзя снимать о чем-то хорошем? но зачем снимать такую пессимистическую историю, которая вроде бы сначала тебя дурачит, хэппи-эндом, да, потом показывают совсем не то, чего бы ты хотел увидеть. Люди задаются вопросом, для чего снимать кино про вот таких вот людей, тем самым вгоняя зрителя, да, в какое-то состояние отчаяния. Мне кажется, что лучшие произведения в литературе, в кино и в музыке про то, как хорошему человеку плохо. В общем, это история, только что рассказанная в этой картине. И вообще людям, одним людям Страшно любопытно смотреть на, на, на состояние такого раздрая у других людей. Иначе бы Гамлет не был бы таким популярным персонажем э, и героем для актеров всех поколений. Вот расскажи, э, у тебя какие симпатии вот в этих темах? Тебе тоже интереснее смотреть на людей в раздрае, на, на лю людей, которые... Нет конечно, нет, конечно, нет. Мне интереснее смотреть на людей, приятнее на людей смотреть, которые счастливы, которые вдохновляют тебя. Я очень люблю вдохновляющих людей. Как пример. Это герой какой картины? Ну вот как, как... Или не картины, или, я не знаю, литературного произведения? А вот я сейчас задумался. На самом деле, на самом деле я получаю удовольствие все-таки от фильмов таких вот непростых, тяжелых. А что они тебе дают? Ну, мне кажется, я учусь чему-то у них. мне сложно сказать конкретно чему, но... Я, в принципе, и музыкант, и... Я люблю больше минорный лад, чем мажорный, да? Я очень часто, и, соответственно, в кино я тоже больше люблю, наверное, минорные фильмы, чем мажорные. Но это мне ближе, это мое. Это мое. И, собственно, так. <къем> а как ты себе это... Ну, ты себе как-то объясняешь, почему тебе... Ну, почему вызывают интерес именно люди, страдающие на экране или же на странице книги? Сложить, сложить. Не знаю, честно говоря. Не, не знаю. А у тебя к Джуди Фостер какое отношение? Она же м -м, актриса, а, в общем-то, не авторского, ну, почти не авторского кино. А, Во всяком случае, такие ассоциации. Хотя именно большие авторы привели ее в кино, именно большие авторы воспитали ее как, как режиссера. Вот у тебя был, было какое-то такое восприятие, что вдруг актриса с именем которое ты не связывал подобного рода высказывания, снимает вот такое кино? Ну, честно говоря, я был шокирован, когда узнал, что, что режиссер этого фильма Джуди Фостер. это первый фильм, который я видел ее. А вот про Гибсона два слова хотелось бы тоже от тебя услышать про то, каким ты его для себя открыл. Помнишь ли ты там, не знаю, как первый фильм, который увидел с Гибсоном? Смертельное да? оружие, наверное. Ведь произошла с тех времен очень большая эволюция артиста и, как следствие, героев, которых он играет на экране. Гибсон времен смертельного оружия — это такой симпатичный молодой человек, почти беззаботный, да? такой, такой как и у Есенина, да, такой гуляка. И здесь, у которого но который можно снимать просто крупным планом, и на лице все написано. Очень непростой путь, непростые поступки и какое-то бесконечное страдание. Вот тебе какой ближе теперь? Ну, мне ближе, на самом деле, первый образ его, когда он такой беззаботный, лихой парень, веселый, с юмором. Хотя и драматический актер, он шикарный, конечно. В этом фильме он сыграл просто слов нет. Очень хорошо. Есть момент, когда старший сын говорит, что в детстве я хотел быть похожим на тебя, а когда подрос, то понял, что хочу быть кем угодно, кажется, так, но только не таким, как ты. Вот как думаешь, почему у детей вот такой слом происходит и из-за чего? Мне кажется, что в тот момент, когда мы говорим, что мы не хотим быть похожими на наших родителей, мы становимся похожими именно на наших родителей и делаем те же поступки, за которые нам было обидно когда-то? Я думаю, что у каждого свой путь. Не нужно быть стараться похожим точно на родителей своих. Нуж нужно стараться искать свое я. Понятно, что иногда оно, иногда жизнь приводит, приводит к этому, но нужно искать свое. А вот и так внимательно по глазам было видно, в вникал в эту тему. Тебе вот эта тема отношений отцов и детей как-то, ну, она важная для тебя и или нет? Конечно, важная. Конечно. Но я бы не хотел сейчас об этом говорить. То есть это настолько болит, что... Ну, скажем так, не без этого немножко, да. Uh -huh. Может быть, оттуда под, и такой интерес э, к человеческим драмам на экране? Uh, нет, нет, на самом деле, нет. нет. Я думаю, я, я просто люблю минор, минорное кино больше. Если. А вот примеры минорного кино, которое тебя... Ну, соответственно, если ты любишь такое кино, можно предположить, что именно такое кино тебя воспитало. Примеры того кино, которое тебя воспитало, которое сформировало в тебе зрителя, да. Больше трагикомедия, наверное, жанр такой. <кхе> э, фильмы Мар Марка Захарова, например, да? Кустурица. Э, там «Джар», может, например, тоже. А ты помнишь свой первый поход в кино? Э, был такой фильм «Вожди Атлантиды». Может быть, знаешь, не знаю. Я помню, да. да? Вот. Мне было лет шесть, наверное. Я пошел с мамой. Мне было так страшно, что я чуть не потерял сознание. Вот я это помню. Вот. Ну, это правда. Меня вывели из зала, я был весь белый, бледный. Мне было очень страшно. Это я помню. Слушай, а насколько мне известно, вот, ну, мама в твоей биографии играет там, ключевую роль, да? Или мама тебя заставила а, пойти в музыкальную школу? Mm -hmm. Да, настояла, хотя тебе, в общем, и не хотелось. Когда, когда у тебя проснулась любовь к кино и главная любовь к музыке так, чтобы, чтобы этим заниматься, не из-под палки потому что мама так хотела. А, любовь к музыке проснулась, когда mm -hmm. я услышал «Битлз» в классе шестом школы. Я слушал Битлз и начал активно заниматься музыкой, то есть именно самообразованием. То есть я брал частные уроки с Альфеджо, вот, окончил музыкальную школу с красным дипломом. Вот, ну и дальше уже пошел по этой эстезе. То есть я до этого я был просто пацаном, который гонял футбол, ходил в футбольную секцию, чем подавал неплохие надежды. Вот, но Битлз перевернули всю мою жизнь. Я после прослушивания одной композиции, это была песня «Гелл», я сразу захотел стать музыкантом. То есть я, я это помню, вот этот день помню, я помню эту комнату, где я слушал. Помню свои желания. Я сразу захотел стать музыкантом. Только и все. В тот период, когда, ну, скажем так, люди нашего поколения росли, э, вместе с пластинками «Битлз» на рынке оказались и фильмы с «Битлз», «Вечер трудного дня» э, и Хелп. Ты помнишь свои первые впечатления? И как те киновпечатления повлияли и на выбор твоей профессии, и дальше на, на то, какими глазами ты смотрел на движущиеся картинки на экране? Это были где-то середины 80-х, да? когда вот я увлек... ну, когда я услышал «Битлз», и тогда, собственно, увидеть видео «Битлз» — это было что-то золотое. То есть, разве что в передаче «До 16 и старше», по-моему, там показывали там, пару каких-то двухминутных кадров, и, это... и эти кадры были, были на вес золота. Сейчас это все есть в интернете, без проблем, конечно, можно увидеть. Все, что я помню, я их пересматривал по сто раз. Просто вот, когда они у меня были на видеокассете, там, просто смотрел, смотрел смотрел. Для меня это было главное душевное вдохновение, наверное. А что потом вот тот просмотренного видео Битлз, что что было дальше? Какие фильмы ты смотрел и какие теперь ты мог бы назвать своими любимыми настольными фильмами? Я могу назвать несколько фильмов, которые точно, которые я могу пересматривать там по очень много раз. Это День сурка» миллион раз смотрел. Я очень люблю фильмы Джармаша "Сломанные цветы". Я смотрел очень много раз, хотя это грустный фильм тоже. Но там шикарная музыка, там шикарная шикарные игры Вы выживут только любовники также для меня шикарный фильм опять же марк захаров марк захаров для меня ну практически все фильмы для меня это одни из самых любимых ну крестный отец разумеется там не знаю это ты пересматриваешь находясь дома или, или в гастрольном туре не в основном дома дома когда-то кино помогало тебе там писать музыку а, да играть в музыку собственно кстати песня мы» о Биме, океан была написана ну, сама основная идея песни пришла мне в голову в кино в кинотеатре при просмотре фильма о Второй мировой войне вот и мне пришла основная мелодия куплета там и, и не, не знаю почему так случилось но это было там за пару лет до, до войны в украине да вот. а что за фильм он не помнишь фильм Михалкова цитадель ну цитадель последняя часть утомленный солнце да -да -да. Вот. Это было за пару лет до военных событий, поэтому я никак не связываю это. Просто вот пришла мелодия, и все. Потом я уже принес песню на репетицию, и получилось то, что получилось э -э, из песни «Обильный». Спасибо, что я согласился прийти к нам сегодня, посмотреть это кино, рассказать о том, какую роль в твоей жизни это кино играет, но ну и вообще поделился, ну, пережил с нами вот этот двухчасовой экранный опыт со всеми нами, со всей аудиторией телеканала. Я желаю тебе и в дальнейшем, чтобы кино помогало играть и писать музыку. Дорогие друзья, нагадаю, что мы щойно поговорили с Денисом Дудко. Закоханий у стрічки Марка Захарова, Джима Джармуша, дивився з нами Бобра Джуді Фостер і розповідав про те, як кіно здатне впливати на створення такої прекрасної музики, як музика, що грає гурт Океан Ельзи. Дякую, що були з нами за тиждень. Побачимося знову, як завжди, у півночі на підпільній імперії телеканалу 1+, плюс Хай щастить.